Защита на год на календаре к богам судьбы майя. Взять календарики за разные годы или один большой и красивый подарочный пакетик. Все ложим на зеленый алтарь сказать. Календари, что ход времен и судеб определяет, в дар богам времени майя, Хабнилю – время востока, Кан – цикналь – время севера, Сан Кими – время запада, Хасан Эко – время юга. Я вам эти календари отдаю, вам их дарю, себе защиты вашей попрошу. Мне дайте на год защиту времени, защиту самой судьбы. Вы боги времени, вы боги и судьбы. Мою судьбу счастливой сделайте на этот год. Прошу, я очень вас и заклинаю. Календарики сложить в подарочный мешочек и сжечь. Или оставить у городских часов, часового магазина. На год защиту поставить и повторить их имена, оставляя или сжигая. Почему у часового магазина? Потому что часы – это время, это символы богов времени и судьбы. Они их очень любят. Самое простое к ним обращаться на песочные часы, но надо искать не в пластике, а такие стекло из дерева. Пластик они не любят. Боги вообще не любят пластик, потому что им не нравится их запах. Не потому что это какое-то препятствие для них или что-то. Запах им не нравится, но им нравятся очень дорогие. Можете от очень дорогих часов. Можете у огромных городских часов, я давала ритуалы тоже, к ним хорошо работают, очень это оставить. Или можете сжечь, лучше брать календарик, если у вас осталось с очень разных лет. Можете просить у кого угодно, у меня тут вот разных стран, разных времен. Так что если вам их отдадут, то будет просто замечательно. Какие они, не имеют значения, или один красивый, мелованный, дорогой календарь, только не с женщинами там и не с любовными сценами. А то он не примет вообще, просто ваш дар отвергнет. Алтарь у меня тут зеленый, такой красивый, ну почему-то он такой как черный смотрится, но это зеленый алтарь, и под вспышкой он блестящий, он становится черным, но это зеленый, чтобы мы себе получили благополучный год. И сжигая, или оставляя, повторяем. Кан цикналь, время севера. Цвет красный. Хабниль, время востока, цвет красный. Кан цик наль, время севера, цвет белый. Сан кими, время запада, цвет черный. Хасан эк, время юга, цвет желтый.